снимаю видео. Нахуя? Да Леня говорит, сними видео, как на кладбище съездишь. Вы что, только извращенцы, что ли? Некрофилы? Почему? Ну, на кладбище. Ну когда поеду? Я сказал, что поеду. Он никогда здесь не был. Нехуй тут делать, блядь, холодно. Его здесь никто не похоронен, наверное. Вот подъезжаем. Ой, конечно, извращение. Это главный въезд. Первый. Первый и главный. Внештатный корреспондент Шайбик. Ну все, въехали. Заканчиваем.